Погнали! Дорогу. Вообще технопорно. Эта ночь нам покажется сном. Он смотрит на нас. На удачу. Здорово, путешественники! Как вы считаете, когда начинается приключение? Когда только идея появилась или когда вы уже выезжаете все собранные и довольные? Я думаю, что путешествие начинается, когда сама идея перерастает в план, когда горят глаза, когда на карте ставите точки, ищете по ним информацию и объединяете эти точки в цельный маршрут. Да, конечно, есть варианты поехать вообще без плана, типа, едем туда, там разберемся, плюс-минус. Безусловно, имеет право на жизнь, но я сторонник маршрута. Хочется, знаете, как пинцетом выудить все самое интересное. И вот... я на пороге начала, так сказать, путешествия в плане выезда. Сегодня собрал машину, сегодня залил кучу воды, вчера готовил душ, который на крышу очень похож на какую-то баллистическую ракету. Кофр забит под завязку, всякие мангалы, самовары, стол, кресло. Короче, братцы, мы зажрались. Берем с собой даже мультиварку и кофеварку, чтобы на газовой плите долго не кипятить воду. Поэтому мы начинаем. С вами Макс, вы на канале Широко Шагая. Погнали! Ну все, поехали. Вот так просто. Через 3 недели, в следующий раз я окажусь дома. Удивительное ощущение. Еще все впереди. Вы сейчас видите уже смонтированное, уже далеко постфактум. А я сейчас еду и совершенно не знаю, как оно там дальше будет, что из этого всего получится. Приятное ощущение. Машину готовил, долго. Поменял масло в двигателе, в коробке передач, из нее там вообще какая-то жижа слилась непонятная. Список того, что надо взять, что надо доработать, составлялся около недели. Естественно, большинство все за один раз, и постепенно что-то вспоминалось, вот надо еще это, и дополнялось. А все это сделалось буквально, за 3 дня. Самое крутое, что сделал, наконец-то сделал, это подвесной столик на сдвижную дверь. Фотки сейчас вставлю. Реально классно получилось. Сама деревяха, столешница, это бывшая боковина от какого-то комода. Сколько лет она валялась, я даже не берусь судить. И веревки от детских качелек, которые тоже валялись неизвестно сколько. И вот сейчас-то все воссоединилось и обрело вторую жизнь, более интересную жизнь, я надеюсь. Укомплектовал ящик с инструментом, одежда, душевые принадлежности. Как я и говорил, всякую такую кухонную утварь, даже блендер взяли. Знаете, там на жаре из холодильника достать холодное молоко и сделать банановый коктейль дорогого стоит. Так что едем, впереди еще, по сути, 2 дня до выезда, 2 моих рабочих дня. Машина прям чувствуется груженая, идет тяжело. Кофр наверху забит просто под завязку. Еще это огромная труба с водой, этот летний душ. Его пришлось тоже тюнинговать, модернизировать. У него изначально был прямой выход, штуцер горизонтально выходил. А там быстросъем. Быстросъем на шланге. Прилепили, шланг свисает, переламывается, вода не идет. Учитывая, что там никакого насоса нет, и она только самотеком, надо, чтобы она максимально минимальное сопротивление встречала. Поставил другой кран, поставил уголок, заменил саму лейку, взял шланг для заправки этого душа не путем открывания там крышки наверху и закидывания туда, а быстросъем на шланг перекидываю и от какой-нибудь колонки спокойно заправляю водой. Ни разу не пробовал по диаметру, это чисто на глазок плюс-минус. Посмотрим, что из этого получится. По идее, затея должна быть рабочая. Ну что, ребят, настал день X. Мы заправили свои котелки Бургер Кингом.
объелись, ужрались. Сейчас раскидываем остатки вещей и выдвигаемся. Забыл вам показать. Сделал вот такой вот шикарный потолок. Это, прости господи, вагонка. Какие-то идеи скопипащены у других товарищей, особенно из Питера. Вот как такие плафончики. Или вот это вот расположение всех выключателей. Значит, там крутилка — это вентилятор. Самая левая вверх вентилятор на максимум, вниз — это шим управления вентилятором. И 3 ближе к нам — это на освещение. Одна на эту лампочку, она будет работать при открытии дверей. Отдельно это и отдельно вот эти вот 2. Так что теперь вечера будут не в полумраке, а вполне себе. Так что последнее приготовление и первые километры пути. Тормознулись, как только выехали из Москвы, заправили полный бак. Пока я заправлялся, не жалея себя, Виктория Николаевна, аки-гусеница, уничтожает вкусные плоды кустарников. Нас мама собрала с папой в дорогу. Ми. Да, дали нам домашних яичек. Бульон. Куриный бульон. Куриный бульон. Няма-няма-няма. Мега вкусно. Приятного аппетита. Спасибо. Целая банка. Такая стройная Виктория и такая большая банка. Ведь всю сейчас выпьет. Да, с таким светом намного лучше. Мы доехали, мы устали с непривычки. Спокойной ночи. Утро начинается не с кофе. Наше утро началось с жары. Открыл форточку, приоткрыл заднюю дверь, сразу пошла циркуляция воздуха. И комары. Круто. И комары. Поэтому проснулись мы не так поздно, как могли бы. И утро продолжилось опять не кофе. Утро продолжилось нарезанием стикеров. Да, наконец-то созрел, сделал стикеры. Далеко, не без помощи, не без мотивации от Вики. И вот сегодня мы будем осматривать замечательный город Воронеж, о котором мы практически ничего не знаем. И нашему гиду, нашему экскурсоводу и товарищу мы приготовили небольшой подарочек. Вот такой вот пряник тульский и парочку стикеров. Я очень надеюсь, что ему будет приятно. Ну а мы будем завтракать. Бон аппетит! Вот так мы и живем. Видимо, кофе оказался просроченным. Только-только отъехали от места ночевки и тут же увидели памятник. Бюст Сергею Ивановичу Мосину, создателю знаменитой трехлинейки. Так называемое оружие победы. А он, оказывается, отсюда, здешний, уроженец Рамони. Ну да ладно, нас уже заждались.
Тормознули, у кафешки постоялый двор. Здесь мы как-то ломались, мы здесь стояли, нас откормили борщом, очень вкусно. Вон граффити прикольный, Астерикс, Обеликс. Но самое интересное, вы не видите? Присмотритесь получше. Расположение окон вам ничего не напоминает? Да здесь целый вагон вмонтирован в дом. Нам туда, но сначала надо спросить разрешение. В общем, в этом доме встроен вагон. Посмотрите. Самый настоящий вагон. О, блогеры, слушай. Да, мы блогеры. Ну вот тут, короче, И самое интересное, здесь сохранились интерьеры. Это обшивка. Смотрите, поручни, крепления для одежды. В других купе там вообще все есть. Супер. Представляете, вагон вмонтированный в дом. Кронштейн, замок там такой почище. тюнингованный. Ручки вот эти самые, такие с 3 гранкой. О, даже столик есть. И свет Красота. сохранил, даже выключатель сохранился. Даже выключатель сохранился. Да. Вот это да, он самый. Потрясающе. И вон та полка. Кто в детстве не мечтал туда залезть и там кататься, а? Красота. Еще те самые стены. Супер. И запах. Да вот сейчас просто... А вот еще нам подсказывают, даже полка та же осталась. И рундук, ребята, и даже рундук остался. Супер. Красота. Сейчас здесь идет ремонт. Когда закончат, можно будет остановиться за какую-то денежку. Так что, когда выйдет видео, здесь уже все сделано, все готово. Так что, друзья, приезжайте. Здесь очень вкусный борщ. Да, кстати, здесь реально очень вкусный борщ. Класс. Как тебе? Вообще супер. Вот. И как бы его пользовались очень долго, гостиница работала, гостиница работала. Но тут все, подключение, вытяжка, все оставили как есть. Заходишь там сверху под крышу, там, ну, под крышей там все сохранилось. Класс. Ну, прикольно. Настоящий да. вагон. Ну да. Просто тут чуть, ну, не очень хорошо поступили люди, плохо обращались со всеми этими. Сейчас придется все это восстановить. Зато какая атмосфера. Ну, конечно, конечно. Ну, многие, кстати, к нам поступают, приезжают чисто вот для этого. То есть нам надо там в вагоне там, поспать, там, ночевать, например. Как-то уже известно стало. Вот мы и приехали. Пока не началось, от нас маленький презент. Это тульский пряник и пара стикеров. Ты первый человек, который вообще их получает. Это все только началось. Спасибо большое. Тебе спасибо большое, что встретил, что вот так вот серьезно подготовился. Вообще не ожидали. как Я думал, иначе? заехать в гараж, попить чайку, поболтать о резинах и дальше. А тут... И раз ты приехал в Воронеж, но я не мог не упустить такой шанс рассказать тебе немного про этот город. Я сразу попрошу прощения у тебя, у твоих подписчиков. Я сегодня со шпаргалкой, я не историк. Да ладно, но господи, у я меня постарался вообще... подготовиться, чтобы все-таки контент был интересный, чтобы было интересно и тебе, и твоим подписчикам. Ну и мне самому будет просто интересно освежить в памяти какие-то моменты. Спасибо тебе огромное. Так приятно, Не стоит это так благодарности. здорово. А? Спасибо тебе огромное Спасибо. за то, что ты все-таки добрался до Воронежа. Построили торговый центр. Часть, значит, в проекте стоял дом какого-то там купца. Ага. Ну, могу поднять информацию побольше про него. Его пытались снести, но тут же подняли вонь по поводу того, что, ребята, это историческое здание, и они ничего умнее не сделали, как построили вот так вокруг него торговый центр. То есть стоит старый особняк, и над ним там 40 этажей стекла и стали. То есть, ну, это выглядит со стороны ужасно. Господи, Россия. Видели в аджимушкайских каменоломнях? Там тоже прямо под землей есть монумент захоронения. И там эти самые каски тоже, они такие проржавевшие. Вот они там лежат сложены, там стопка с водкой, с хлебушком. Ну, вот как-то вот так. Ну, здесь был страшный танковый бой, примерно в 30 километрах в том направлении, в полях. Там, собственно, и погиб генерал Лизюков, прах которого в 2009 году, да, здесь перезахоронен, но позже подойдем к могиле. А сам вот этот вот памятник славы,
Вот этот мемориальный комплекс, он был основан в 1967 году. Здесь похоронено около 10 тысяч человек, которые погибли в 1942-1943 году в результате боев за Воронеж. Значит, здесь вот несколько братских могил. Каски вот эти поднимают ребята, которые ищут. Вот, собственно, это же поисковый отряд и нашел танк, в котором обнаружили прах Лизюкова. Он был то ли в трясине, то ли в болоте, что-то такое. Но когда подняли, уже поняли, Видимо, что это хорошо он, там да. сохранилось. И болото, рядом оно с ним еще консервирует. нашлись 7 солдат. Они тоже здесь похоронены. К сожалению, имен их мы вряд ли когда-то узнаем. Вот. Собственно, вот так вот выглядит этот памятник. В советское время здесь стоял караул, здесь принимали в пионеры. Сейчас караул здесь выставляют только на 9 мая. Стоят ребята из юнармии. В общем-то, наверное, и все. Здесь вот немного переделали. Раньше вот эта звезда, она немного иначе выглядела и была заподлицо вот с площадью, да. И стояли по бокам такие 4 квадратные металлические, ну, я не знаю, как сказать, закладные, что ли, да, и вот на них вот как раз стоял караул генерала, и рядом 7 стел, здесь похоронено 7 солдат, вот о которых я говорил, которых нашли недалеко от того места, где вот его, собственно, нашли. Машина прям Discovery. Да. Прям все прям ой-ой-ой. Вызывает неподдельный интерес, правда, вот оленя сбил. Оленя? Ну, да, он мне дорогу не уступил. Ой-ой-ой. Вот олень. Это тот самый парень, который взорвал себя гранатой с криком «Это вам за пацанов». Он погиб в Сирии, выполняя свой долг. И он учился в этой школе, жил в этом районе. И эта школа теперь носит его имя. И вот во дворе школы, собственно, поставили вот этот вот памятник для потомков. Был летчик, он был сбит и долго держал оборону, но когда уже кольцо наступления вокруг него, как бы, собрались вот эти вот террористы, собственно, произошло то, что произошло. Во всех новостях об этом показывали. Это вот наш герой. А что вы знаете? Я знаю, что котенка зовут Василий. И что он говорил о том, что если вы котенок и вас зовут Василий, то прекраснее, чем в Воронеже, нет города нигде. А я вам другое расскажу. Подходите к Василию, за левое ухо держите и фотографируйтесь. Вот так. Потом ворону берете вот так и фотографируйте вот так. У меня ноготочки маленькие, у вас большие. Еще прокатается и все. Ой. А у вороны женские пальцы. Да, ворона женская пальцы. На самом деле, потому что ворона, а не ворон. довольно часто здесь Да. красят ногти. Вот тут даже видно, немного Ага. лак Да, смывают, но Да. есть такой момент. А мужчины держат за хвост, чтобы такая красивая не улетела. Это точно. И знаете, если я вас фотографирую, у вас будут такие фото. Вот, Спасибо. давайте. Затрудняюсь сейчас сказать, в каком году памятник появился, но лет 10 ему точно. Вот. Собственно, одноименный мультфильм «Котенок с улицы Лизюкова». Автор этого мультфильма жил здесь, в Воронеже, на этой улице, и, собственно, вот увековечили память и мультфильма этого автора здесь. Очень часто возникает такая проблема с этим памятником, что вандалы, вот усы, вот сейчас усы опять из троса, до этого они были из проволоки, ну, выдергивают, ломают постоянно, памятник восстанавливают. И, собственно, да, это такое место, куда, в общем-то, все туристы, попадающие в Воронеж, обязательно приходят, фотографируются. На удачу! 2 августа 1930 года в Воронеже был впервые сброшен военно-воздушный десант. Он приземлился вот здесь. И сейчас здесь строят памятник воздушно-десантному, памятник ВДВ, да, и там есть монумент, но, к сожалению, мы туда не сможем подойти посмотреть, и деревья, и ничего не видно. Памятник очень интересный. Изначально там в 90-е годы поставили просто гранитный камень был, на нем было написано, что вот в этом месте был впервые как бы сброшен десант, и после уже сделали памятник большой из нержавейки. Там стоит десантник в старой советской форме и молодой парень, у него в руках модель самолета, это вот памятник о преемственности поколений.
И сейчас здесь строят музей воздушно-десантных войск. Так что Воронеж по праву считается родиной воздушно-десантного флота, воздушно-десантных войск. Время от времени матерится на водителей, что они не дают ему проехать. В общем, отчаянный мужик. Но те, кто живут здесь в Северном, они уже его знают и примерно понимают, что в любой момент он может нарисоваться на дороге. И выказывать претензии. Да, конечно, отчаянный мужик. Вообще технопорно. Ну, я это называю так, больная голова рукам покоя не дает, и руки чешутся, и вот ясень меня заразили вот этой безумной идеей. И вот, собственно, началась вот эта вот постройка, но это пока все такое. Что за материал? АД-31 алюминий, Ага, авиаль. ага. Ну, вот, используется в авиационной промышленности, но и не только. Кстати, самый теплопроводный алюминий, это вот на случай, если вдруг кому-то будет интересно, кто-то изобретает какие-нибудь там светодиодные светильники и так далее, лучше всего используют радиатор из АД-31, потому что это наиболее, как сказать, ну, самый лучший материал для того, чтобы сделать из него какой-то радиатор. Вот. И он варится. То есть, ну, я понимаю, дюраль, она хороша, она очень твердая, она очень прочная, но ее невозможно сварить. То есть, есть такие бытовые соединения и все. Да, я все-таки пришел к тому, что у меня дрезина должна быть разборная, она должна состоять из 4 частей. Это вот 2 продольных балки, да, 2 моста. То есть, грубо говоря, я снял мотор, открутил 4 гайки. 4 гайки открутил, снял колеса, у меня осталось 2 моста и 2 вот этих продольных палки. Они сейчас длинные, их там надо будет потом обрезать по размеру. Ну да. Вот. Все это дело благополучно загружается на крышу моего рюкзака, и колеса, двигатель в багажник, мы поехали. Шикарно. Кресло, ну, конечно, здесь все это вот... Ух ты. Прикольно, Кресло, слушай. да, успел купить еще до известных событий. Ага. А от чего это кресло? Вообще, это штука для катеров, то есть магазин, который торгует вот запчастями и всякими прибабахами там для водной техники. Вот там понятно. Были такие вот кресла. Прикольно. Да, я что-то, по-моему, 1003, по-моему, у меня их 2. Всего за 3? Сейчас таких цен Красота. нет. Мне очень здорово повезло. Да. То есть здесь будет, ну, Кронштейн. изготовлено основание, Ага. да, П-образная ответная часть, она будет просто ставиться вот так, грубо говоря, ну, там, чуть подальше. Ногами будем упираться вот прямо в мост. Вон в переднюю, да-да-да, как раз. Да, ну то есть эта дрезина не для таких вот серьезных покатушек, как там любит это ясень, там по 90 километров проезжать. У нас в городе есть 2 ветки. Одну из них, к сожалению, буквально недавно я узнал, что будут разбирать. Это вот та ветка, по которой я планировал больше всего кататься, потому что она прямо вот буквально отсюда, ну, 5 минут езды на машине, она рядом. Жалко. Ее будут разбирать по причине того, что она не нужна. Вот. Но до того момента, когда ее начнут разбирать, все-таки надеюсь по ней прокатиться, там есть очень классные красивые места. Вторая ветка, ну, я не буду говорить про эту ветку, она тоже в городе находится, она довольно длинная, по ней это подъездной путь к нескольким предприятиям. Она очень длинная, там поезда ходят очень редко. Я вот сколько раз там был, наката нет вообще, от слова совсем. Класс. Да, ее разбирать не будут, там, по той причине, почему я не хочу говорить, где эта ветка находится, там есть определенные предприятия, о которых лучше вообще не говорить. Ну, как бы да, Вот. да. И, собственно, там по ней можно будет прокатиться. Я надеюсь, что там мне удастся вот погонять, там тоже классные места. Вот. Ну, собственно, что, здесь все вот эти вот вещи на станке вот фрезой выбирались. Подшипники обычные, в общем-то, чугунные, какие-то китайские, но не самые плохие. Ось сталь 40Х, калиброванная 30-ка. Ну, тут не видно, конечно, мехобработки, но она там есть. То есть у меня колеса одеваются, там шпон-паз ответный вступится. Все это собирается на шпонке, прикручивается, и все это никуда не разъезжается, не разваливается. Цепь, ну это со спортивного картинга. Класс. Вот. Собственно, вот такая вот цепь. Мелкая, но мощная. Зубит. Все это должно быть на быстросъемах. Примерно так я планирую это сделать. То есть вот эти части, они будут приварены. Пока я просто еще не знаю, на какой ширине они будут сделаны. Они будут приварены. Здесь я уже разметил отверстие. Просверлю. А дальше для того, чтобы тут не крутить все это ключами гаечными, вот такое вот устройство. Вообще кайф. Вставляется с ответной стороны шайбу, и все. Все, и никуда не денется. Две, то есть
Все, я думаю, что... Да, конечно, она не будет жестко затянута, но я этого и не добиваюсь. Да, То есть тут она не будет нужна немножко- такая жесткость мощная. Вот как у того же Ясню, она у него вообще гуляет, это предусмотрено, это как элемент амортизации. Кстати, вот Ясень мне тоже посоветовал, говорит, вот подшипники на глухую прикручивать к алюминиевым опорам не стоит, все-таки нужно сделать туда какие-то резиновые Ну, прокладки. чтобы свобода была небольшая. Да, это, наверное, самое первое, с чего я начал. Купил пластину ТМК-ща 10, взял подшипник, Класс. приложил, мне на лазере вырезали. В общем-то, она довольно и твердая, и мягкая одновременно, поэтому я думаю, что это ну, не позволит подшипнику лопнуть, потому что все-таки чугун это такая штука. Ну да, довольно это чугун хрупкая. хрупкий. Да. Вот. Ну, Ясень спасает такие вещи. Правда, он там другую резину использует, но Ну, что имеем. Вот. Тормоза я планирую сделать по принципу ручника. Вверх поднимаешь, она тормозит. ага. Вот. Ну, стоп-двигатель. Ну, и можно так газовать, а можно просто поставить какой-то из режимов. И... Ну, это ручка от триммера. Купил Прекрасно. там что-то на Алиэкспрессе. То есть минимум вообще органов управления и все. А чем проще, тем лучше и надежнее. Суппорт механический. Суппорт это Ага. снегохода Yamaha. Причем японский. Nissin. Механический, потому что ну, с гидравликой это, конечно, хорошо. А если она Но, потечет? Ну, тут дело в том, что подразумевается разборная конструкция. И, при номинальных оборотах этого двигателя в 3600 оборотов скорость дрезы составит там 80 км в час. Это куда слишком столько? люто, да. Да. Либо вот такую вот звезду ставить назад, но это просто нереально. Начал разбираться с вопросом, какую же мне тогда трансмиссию подбирать. И вот на помощь пришел друг из картинга, он говорит, смотри, тебе нужно много зубов, но мелкий шаг. И у меня есть решение. И вот таким образом вот эта вот звезда, она совсем небольшая, но в ней 70 зубов. И, по-моему, 15 зубов у меня это ведущая звезда вот, от двигателя Rotax. Честно, вообще совершенно нет времени. Я сейчас на текущем моменте учредил свою компанию, занимаемся электротехническими материалами, оптовыми поставками. Вот. И А это какие? Автоматы, провода, все, вилки? что ты можешь себе представить. Ассортимент там более 40 тысяч наименований. Вот. У нас эксклюзивные условия у ключевых дистрибьюторов, которые здесь представлены не только в Воронеже, но и в принципе в России. У нас прямые контракты с вендорами, с большинством из них. Вот. Ну, наверное, самая сильная позиция – это кабельно-проводниковая продукция, потому что я в кабеле проработал, наверное, лет 9. Да, и, собственно, поставки от там каких-то элементарных вещей, там ШВП, там ВВГ, там мелочевки, да, заканчивая кабелями, которые можно изготовить по ТЗ заказчика. То есть это тоже вполне реализуемо. Закрывал очень серьезные проекты, но это, я думаю, скучно и долго. Понятно. А как называется-то? Компания Amperol. Я тебе... Amperol. Amperol, да. Ага. У меня висит Давай мы на машине тогда есть. оставим ссылочки в описании. Я думаю, это будет справедливо. Спасибо большое. Как маленькая благодарность за теплый прием. Спасибо. А расскажи подписчикам, многие спрашивают, а где достать колеса? Какая твоя история вот появления этих колес? Искал я их больше года. Я сейчас даже не вспомню, может быть, даже года 2 я их искал. Это уже третий вариант колес, который вот я все-таки нашел. Это как я их нашел? Ну, предыстория. Я вообще всю жизнь занимаюсь снабжением закупками. Так. Вот, поэтому ну, это просто вот мне настолько интересно этим заниматься, что чем сложнее задача, тем мне интереснее ее решать. Но когда я столкнулся с дефицитом именно конкретно этих колес, естественно, я узнал все производства, кто может это сделать, ценники невменяемые и так далее. Я пошел другим путем. Я начал искать, где в России были узкоколейки, где могут быть такие колеса. При помощи интернета, соответственно, всю информацию выудил. Дальше я открываю ВКонтакте, ищу друзей. Среди друзей выбираю мужчин в возрасте там, от 25 там, до пожилого возраста. Выбираю место жительства, вот те места, где были эти узкоколейки. Выпадает список людей, я просто начинаю всем, у кого возможность есть написать сообщение, я им начинаю писать: пожалуйста, выручайте, мне нужны колеса. Я писал долго. И со мной вышел на связь человек из... Сейчас я вспомню. Были предложения, но колеса были убитые, с трещинами, вообще поломанные. Ну, я подумал, что если я столько много сил на это дело затратил, то мне нужно сделать так, чтобы я нашел именно вот колеса в отличном состоянии. И со мной вышел на связь человек, по-моему, это Францево, где-то, по-моему, в Томской области, какая-то деревня. Да. Он сказал, что у него есть колеса, но они не его, а его товарища. Он с ним свяжется. Через, наверное, месяц мне позвонил человек, сказал: вы колеса ищете? Я сказал: да. Он говорит: они находятся вообще в Мурманске.
Я говорю, а можно фотографии? Он мне скинул фотки, они были на осях, они были прикручены с двух сторон, как бы все собрано. Именно от резины под широкую колею. Ну, оси тяжелища, я тут переделывал, поэтому. Вот. И я уже просто на свой страх и риск. Они в отличном были состоянии. Он сказал, что они немного пробежали. Я закинул денег, он мне отправил все это дело деловыми линиями, я все это забрал. В общем, тот, кто ищет, всегда найдет на самом деле. Вот это золотые славы. Долго, на самом деле, это вот времени заняло много, но результат. Они были, конечно, не в таком вот виде, они были, естественно, ржавые. Вот. Ну, дальше, собственно, пескоструйка, порошковая покраска, и они вот приобрели вот законченный вот этот вид. На вокзале расположен паровоз «Р». И есть табличка, на которой все написано, когда он установлен, где изготовлен. Паровоз в хорошем состоянии. Сейчас мы с вами залезли за ограждение, вот нас там ждут. Его сейчас красят, приводят в божеский вид. Ну, посмотрите сами. Монумент. Постамент. Вон тут парни работают. Привет. О, подкрашивают даже рельсы, чтобы все было по высшему разряду. Ну, кстати, да, паровоз не изуродовали. Окрашен очень качественно и исторически достоверно. За что спасибо. А вот тут, кстати, от него таблички лежат. Вот с кабины. Точнее, с будки, извините. И вот он герб. Юго-восточная дорога. Мы сейчас на ее территории. Дорога на юг. Да, юго-восточная железная дорога. Ретро-техника. Теперь ты мне экскурсию. Батюшки, прям вход какой сделали. Нифига себе. Ретро-выставка. Влезать на выставочный экспозиции запрещено. Но мы будем это помнить. Красота. Всю жизнь здесь живу и даже... Ага. Глубокая модернизация автоматрисы АС-1, который выпускался еще вообще там с махрового совка. Такие, кстати, до сих пор только в первозданном виде можно найти в Коме, в Воркуте. Еще работают. В Беларуси тоже есть. Ну, автомобильный двигатель, по сути, газон, поставленный вот на рельсы. Тут вот. я смотрю, что-то она мне напоминает. Интересно. Ну, Лебедянка, это уже послевоенная техника. Кстати, если не ошибаюсь, тут на ней указан год выпуска. 1955. Облезлая, но зато сохранили, на том спасибо. Старые Я вагоны. думаю, даже своим ходом сюда добрался. Цистерны. Ощущение. Да запросто. Но на своих осях это 100%. Да, цистерны классные. Мы такие с вами видели, когда гуляли по железнодорожным станциям Курского направления. А вот красавец ЧС-4. Это вообще электровоз-легенда. Несмотря на то, что у него стеклопластиковый кузов и магнитное поле от трансформатора негативно воздействовало на локомотивную бригаду, то есть здоровье ухудшало. Но его дизайн любят все. Электровоз, ближайший его родственник, который в Чехии работал, да и сейчас они, по-моему, катаются до сих пор, он вообще какой-то гран-при по дизайну сорвал, вот именно вот из-за этого вот, потому что, это такие 60-е, это вот эти вот фары, чем-то напоминает какой-то французский автомобиль, там, DS3, я не знаю, что-то такое, Citroën. Дизайн великолепный, рабочая лошадка. На Украине до сих пор сейчас такие бегают, только им единственное кузова поменяли, кабины поменяли, а как бы ходовка, рама, аппаратная часть, как бы вроде оно все и то же. А вот это немецкий грузовой вагон, двухосный. Дегута Сухнердоза. 1913 года. 1913, надо полагать, трофей, да? Так, нормальный товарный вагон, типичный для государственных железных дорог. В качестве трофея. Ну а это первый массовый грузовой электровоз переменного тока ВЛ-60. Комплектация пассажирская с кремниевыми выпрямителями. Техника была крайне распространена в Советском Союзе, но где-то в нулевых, в десятые их уже все выпилили. Электровоз очень самобытный. Это действительно первая машина, которая открыла в нашей стране переменный ток, который, собственно, здесь, в Воронеже, здесь переменный ток в контактной сети. И вот эти машины, это были первопроходцами, которые
приняли на себя грузы великой страны. Тоже два дизайна. Вот наш утюг и чешская ласта. И вот как они выглядят, разительно отличаются друг от друга. Две разные школы. Еще один немецкий вагон. Здорово, что сохранили все вот эти вот надписи. Военнопленных и заключенных в этом вагоне. Военнопленных и заключенных возили? Ну вот во всяком случае. Ну да. Жесть, конечно. Малыш ТГК-2. Ну что сказать, техника не вот прям редко до сих пор работают на промпредприятиях, на подъездных путях. В принципе, не редкость. До сих пор живая рабочая машинка. В военных частях, кстати, тоже очень котируют, много где работают. Путевой струк, он формирует железнодорожный откос. То есть, видишь, вот это вот огромное крыло, когда он его опускает, он формирует геометрию бровки, откоса пути. Да, то, что как вниз она вот так призма идет, вот это он ее и делает. То есть это там это не просто так, да? То есть вот Нет. обязательно должна... Обязательно должна, конечно. Ну, чтобы снег, осадки, чтобы это все сползало и рельсы как можно меньше воздействию влаги подвергались. Ну, как бы понятно, я просто не думал, что там настолько сложно это вот. Ну, это надо делать. Задать угол. Ну, надо задать угол, ты же его лопатой не задашь там на 100 километров. Согласен. Там накидают, эта штука проедет, его фрезанет, и нормально. Ну, грубо говоря. И кабина очень старая. Собирают резину, не знаю таких вещей. Ну, ну ничего, Ну, вот такая вот у него кабина. Куча кранов, потому что это все имеет пневматический привод. Вот, пожалуйста. Открытие левого крыла, правого крыла. Вот такой вид. Тут еще есть велодрезина. Тут, правда, закрыто. Но мы откроем. Благо всем похеру, никто не смотрит. Ну, жара же здесь. Кстати, на ней ездят. Ходовая тема. Видимо, за какие-то денежки. На указ. Опа. Да, вполне реально. Там стекло вынести. Да, рабочая техника. Пока мы тут гуляем, рядом стратегический объект. Это депо. Снегоуборочная машина на летнем отстое отдыхает, всякие почтово-багажные. И рабочие пути плавно перетекают в пути уже музейные. Интересный экспонат. Электричка R9P. По идее должна быть... Да, она кругломордая. Ну-ка, можно ли здесь залезть? Нет, конечно же, все закрыли. Так, я сейчас. Вот чем хороши такие музеи небольшие. Там сидит какой-то один охранник. Сидит, дремлет, ему на все, честно говоря, пофигу. Да потому что здесь особо ничего не происходит. И в итоге можно походить, полазить, поискать пути захода. Во, смотрите, какой чувак. Он смотрит на нас. А вот это на самом деле препятствие. Повторюсь, чем хороши маленькие музеи. Стоим, прикуриваем. А тут, оказывается, залаз открыт. Братцы, лезем. Ребята, это Линкруст. Как в вагонах метро прям. Ну-ка, самое интересное здесь. Ага. Здесь когда-то релюхи-контактора располагались. А здесь пост управления. Вид, конечно, не вот прям, но интересно.
Вот какие вагоны сейчас, и вот какие вагоны были. Не, ребят, я, конечно, тоже люблю старину, правильный цвет и все прочее, но я лучше с кондиционером, с туалетом, без санитарных зон. Вон там бак висит. Так что не, лучше вот сюда. Весит тяжелее, чем вот этот. Ага. А можете еще рассказать про этот вагон? Говорили маршала Тухачевского, да? И в фильме «Неуловимые мстители». Абсолютно верно. Здорово. Абсолютно. И он и в Великую Отечественную войну воевал. Там зал совещаний и прочего. На крыше это дефлекторы, воздухозаборники. Угу. Автономное питание, автономная кухня, там все как положено. А какой год выпуска вагона? 38-й. Завод Егоров, город Ленинград. Ага. Вот постучите, там некоторые звенят в вагон, эти листы, а некоторые нет, глухие. Пулеметные патроны, пули не брали его. Ра-1, проба пера Мытищинского завода. По сути, автоматриса основана на конструкции вагона метро, вагона Яуза. Очень любимый многими за свой такой ретро-футуристичный внутренний дизайн суровых 80-х. Техника тоже работает, тоже много где эксплуатируется. Отзывы вполне противоречивые по ней. Но опять же, первый блин, хотя не сказать, что прям сильно комом. Ну а про Ч2 есть уже отдельное видео. Вы уже все это видели, вы уже все это знаете. А вот что сделали с Р9 после капремонта. Пришили новую морду. В принципе, начинку оставили без изменений. Единственное, только пассажирский салон подтянули под более современные нормы. Ну, современные. На то время, естественно. Такие вот полумягкие диваны стоят. Кстати, на них было более чем комфортно. Оригинальная, круглоголовая, в правильной окраске. Электричка в детство. Ну, кто не ездил на этих зеленых длинных колбасках? По дачам, по деревням, с бабушками. Кто не ел, зайдя в жаркий салон, мороженое, которое продают тетушки, ходящие по этим вагонам целый день. Вот так вот она здесь и сохранилась. Справедливости ради, она после капремонта. Об этом можно убедиться. О, вру! Она до капремонта, у нее здесь цельный тамбур. Ребят, да, оригинальная, надо же. После капремонта вот эту стенку убирают, и получается огромная кабина. А сама кабина выглядит вот так. Еще интересная тема, что на старых электропоездах переменного тока напряжение снято токоприемником. После главного защитного выключателя по вот этой вот шине уходила вниз к трансформатору, а уходила прямо через салон. И вот это место, где отсутствует окно, это называется главный ввод. Даже сейчас через окошко можно видеть, там такой шкаф. Шкаф высоковольтный. Вот тут сидит баба Дуся с гусем, а тут 27 тысяч вольт за ее спиной проходит. А все это проходит вот сюда вот. Там главный трансформатор. Ну а современное состояние на 2022 выглядит как-то так. ЭП 3D унифицировано с нашей ЭП 2D московской. Да, ездит на одном токоприемнике на заднем, 4-вагонка. По-моему, приписка депо Отрошка. Поправьте в комментариях. Поезд застоялся, надо дать сигнал отправления. Пойдем быстрее. Вот такой мини-музей. Ну а мы продолжаем. Вкусно откушали в самом крупном ресторане России и втором по месте посадочных мест в Европе. Ресторан называется Балаган Сити. Он отличается тем, что здесь куча всяких интересных интерьерных решений. Вот какие-то такие вот здесь гроты-каморки. А вот ребята подходят к туалету. Вот какой-то такой вот вагон. Здесь вон фары есть.
кабина, 2 входа, М и Ж, а здесь даже посадочные места. И, кстати, смотрите, сами посадочные места, как в старых электричках, помните вот это вот под задницу, а это под спинку, прям вообще супер. Там пассажиры есть, даже билет есть. Класс. Вообще, гуляя здесь, складывается ощущение, что вот ты как маленький ребенок и попал в какую-то такую удивительную страну. Абсолютный отрыв от реальности, полное погружение в какую-то сказочную атмосферу, что ты вот ходишь и как путешествуешь, открываешь новые миры. Мостик точного прицела. Обалдеть, смотри, тут можно кого-нибудь расстрелять. Масштаб ресторана, это на 2-м этаже, в одной из зон, это вот зона называется Пиратский грот, здесь есть даже баня настоящая за этим видом. Естественно. Сундуки. Соответственно, тоже сундуки. Мягкие сокровища. Второй стол, и, пожалуйста, тебе сюда будут приносить еду, если тебе хочется здесь, вот в этом помещении. Господи. Вообще без проблем. Прям здесь можно покушать. Прямо вкусно. здесь, да, тебя будут обслуживать, не вопрос. Класс. Вот это сервис. Спасибо большое. Кстати, если вот интересно, у меня много всяких таких фотооткрыток, короче, календарей, постеров. У меня именно, я нацелен на печать с оригиналом, то есть я нашел источники с оригиналом. Ага. Вот у меня, например, с альбома «Нажми на газ», ну, видишь, что пикселей нет никаких прям с оригиналом. У меня еще есть второй, ну, то есть придем. Прям такая народная тропа здесь. Да. Ну, действительно, народная группа. Меняли. Да, то, что нет статуса народного артиста, ну и что там. Ты со мною забудь обо всем. Эта ночь нам покажется сном. Я возьму тебя и прижму, как родную дочь. Нас окутает дым сигарет. И опустится на пол все твое белье. Это же часть нашего генетического кода, можно сказать. Наш культурный феномен. Часть нашей жизни неотъемлемая. Ощутил годам урон, словно первый раз я увидел свет, словно первый раз я им был согрет. Годы ощутил, хоть я и не дед. Своей интерпретации какой-то. Мне сегодня 30 лет, в этот день родили меня на свет. В этот день с иголочки я одет, в этот день теплом по мне согрет. Мне сегодня 30 лет, в этот день скажу юности привет. В этот день я зрелость возьму билет, в этот день не водка, не во вред. Мне сегодня 30 лет. А сейчас нам Вика покажет, как правильно приходить, ну и в нашем случае покидать могилу Юры. Так.
Ага. Все безопасно? Ну не то чтобы прям. Ага, ага. Опа! Молодец! Итак, ребят, немного ремонта. Сломалась вот эта вот хреновина, которая открывает кофр. Дело в том, что здесь для экономии, для того, чтобы пружинка проходила, этот пластик не соединен никакой переборкой, перепонкой. Сжимается и выходит из направляшек. Я думаю, сейчас попробовать что-нибудь предпринять. Может, болтик вставить. Надо подумать, посмотреть, как она будет ходить, закрываться, открываться. И как-то это надо чинить, иначе кофр у нас нормально не открывается.